Да, привет, привет. Так сегодня режим выходного дня, поэтому сегодня решил так вот посмотреть и выйти на улицу. Кажется, гроза намечается. Алексей, какая дичь? Где какая дичь? Вроде куропатки не пролетали. Нет, здесь еще в центре только громыхает, еще не льет. Я прям очень жду, чтобы сполоснуло, а то, блин, духотища такая. Алексей, которого вы смотрите, я не знаю. Вы не смотрите дичь. Ну так это я решил вот посмотреть, как народ соберется на стриме, если будет не мое лицо, а знакомое здание в кадре. Просто если я вот сделаю так, будет вряд ли особо интересно смотреть. На крышу так все равно куда интереснее. Вон тучка сверху. Сегодня в режиме выходного дня работаем до 4. Да-да-да, намечается, вон прям тучка идет, громыхает. Должно уже. То слишком жарковато, чтобы асфальт остыл. Да, Евгений на звонки отвечает. Я вышел на свежий воздух постримить. Палыч, ты из какого района? Если у тебя не слышно. Громыхает-то вроде нормально. С металлурга. Странно тогда. Видимо, локальная какая-то гроза. Ну, потому что вот здесь туча есть, а вот там уже ее нет. Уже 11 человек подключилось. Всем привет. Спасибо за лайки. У меня даже сегодня голос такой менее активный. Какое-то сонливое состояние от этой духоты. Ну, сверкнуло. Как там считать надо? 3, 4.
У нее высоко идет. Красноармейскую перекопали. Все говорят, что в городе ничего не делают. Так что, делают ремонт. Там, по-моему, трубы прокладывают, насколько мне известно. Меняют трубы. А там на перекрестке Ленина делают трамвайные пути меняют. От Карла Маркса до Пушкинской. И еще до кучи этот делают. Тротуары. Тоже заморать, что ли? Поэтому украшают город строители. О, сейчас сон клонит. Ой. Блин, не знаю, как-то бы камеру вот так вот присобачивать. Но нафига не будет держаться здесь. О, сверкнуло. Нифига себе, ну-ка. Смотрите, что. Это же ястреб. Что он тут в центре города забыл? Если сюда поставить, ветер может задуть. Так вот, тоже, да, очень хочется. Духота прям. Гремит, а не поливает. Город Ижевск. Ничего не делаем, стоим, ждем дождя.
Походу не дождемся. Так, если что, на связи сервисный центр Час Пик. Здорово. Все, постояли на улице, теперь можно постоять в помещении. Евгений тут телефон ремонтирует. У меня это КБ дисплей на айфоне XS. А я хожу трещу. Так, сейчас водрузим на наше стандартное место. Так. Все как видно, как слышно. Нужно включить музычку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Как больно-то. Тверкой. Прямо в коленку. Тверкой прямо в коленку? Тверкой в коленку, да. Як там беспилотники? Не знаю. Мы этим не занимаемся. Мы занимаемся ремонтом телефонов. Планшетов, ноутбуков. Да, планшетов, ноутбуков. Все, вот там же все написано. Ай! Больно же чесать. Так. 29. Он весь у тебя, да? Он где-то практикует. Все сбили. Так, поправить вот так вот, что ли. Вот громыхает, видите, блин, и нифига зародиться не может. Прикинь, я так-то вот вообще тоже. Топ шкаф-то нормально собрался. Нравится. Ну да, мои кожаные вспоминал, собрал. Где? Кто? Опять проклейку не положили. Кто, ребят, как проводит выходной день? Расскажите нам, людям, которые сидят на работе, как проводите выходной день? Палыч лежу целый день. Тоже норм. Если всю неделю ходил и двигался, то целый день полежать в выходной милое дело. Берем в руки буян. Ой, блин, не видно тебя. Жалко, что не видно. Не видно меня, немножко видно, меня не видно, меня видно. Показать же, что ж ты делаешь. И там происходит процесс. Переноса трутона. Да, перенос трутона. С разбитого дисплея на новый, который, собственно, сейчас Евгений устанавливает. Прилете, були-чули. Чё, блин, ребят, вы на каком языке пишете? I'm speak Russia. I'm not fucking каракули. Я реально не понимаю. Пишите по-русски, пожалуйста.
Кикос, давай вставляйся. О, уважаемый модератор, кикните, пожалуйста, вот этого человека с ником GimmickFun. У нас модератор в чате, нет? Видимо, вышел. Без предрассудков, да, выходных нету. Работаем 7 дней в неделю. Поэтому вот периодически выходим в прямые эфиры, чтобы, может быть, не только делом помогать здесь, но и словом кому-то, может быть, проконсультировать по поводу ремонта и продажи БУ техники или покупки нового. Так. Любовь Чурина, привет, Сева. Не знаю, кто такой Сева, но привет. Хруст французской булки. Алло, мама, я буду в хлам. Сейчас это новая тема пошла. Ставят как дела, Корт. Слушай, а в тот массовый сбой с Xiaomi как проблему решали? Вейп дата? Блин, я не понял, что делали, когда это Xiaomi тащили? С чем? Да помнишь, когда типа обнова вышла и они все слетели? И надо у мастера спросить, как он решал ее. Мы-то здесь, ну точнее я, по крайней мере, за коммуникацию отвечаю. Что там? Дисплей стоял у вас На улице китайский? пошел, нет, дождик? Да, пошел. Огонь. Дисплей китайский стоял. Да. Батарейка. А? Фигового качества получается. Ну я не скажу, что фигового, но сам факт. Угу. Не оригинально получается. Да. Ну иначе Батарейка. ага, вот так вот без вступлений. Батарейка оригинальная, но с накрученными циклами. Сейчас я вам покажу, она вся жевана. Она сдохшая, получается, уже была. Да. Угу. Ну, на ней что 150 циклов перезаряда всего. Угу. Так, Динамо, Корпус минимум. сколько будет стоить замена петель? Ноутбук Lenovo V130. Сейчас, секунду, сориентирую. Ты его с Wildberries взял за 16 тысяч. Крепко? Да. Сейчас покажу. Больше не буду ничего телефона. Конечно, не надо. Это беспроводная зарядка. Вот, она порвана. Печать на корпусе китайский. Угу. Ну, такое какое-то все. Понятно. Вот это батарейка. Угу. Сдулась, наверное, уже. Не? Нормально. Батарейка, скорее всего, оригинальная, просто с скрученными циклами. Оригинальные батарейки на айфонах вздуваются, но 10% случаев. Угу. Так. Тут от батарейки, если нужен будет, то только контроллер. Угу.
он определял батарею, да? Да. Мгм. Скажите, а что за батареи там продаются с увеличенной емкостью, не знаете такие? Не верьте. Все это чушь, да? Все понятно. Демир, примерная стоимость от 4000, а там будет дальше варьироваться по характеру повреждений, да, зависит, насколько они у вас сломаны там, и от корпуса ноутбука. Если вы пришлете фотографию в нашу группу ВКонтакте, ссылка... Это ты не увидишь, насколько там вырваны петли. Но тем не менее, можно хотя бы еще поточнее сориентировать. Но лучше, конечно, да, принести к нам на бесплатную диагностику и сориентируем. Так. Палыч, как часто нужно чистить ноутбук от пыли? Желательно раз в полгода. Вот это прям желательно. Потому что, вот повторюсь, говорю, на примере своего, у меня Asus ROG Strix, у меня 2 кулера стоит. На столе я всегда стараюсь пыль убирать, протирать чуть ли не каждый день, день через день. Ну, то есть у меня тут прям не особо пыльное как бы место. Но, тем не менее, вскрываешь, он прям в себя вот микропылинки из воздуха он собирает, прессует. Потом это мешает охлаждению ноутбука, соответственно, термопаста приходит в негодность. Поэтому раз в полгода желательно чистить от пыли и менять термопасту, и вообще будет замечательно. Ну вот, год уже прошел, тогда да, уже прям нужно. Если полгода это желательно, то год уже прям 100% надо. У нас полностью замена термопасты с чисткой под ключ, все 1800. В течение рабочего дня все это делается. Ребят, спасибо за лайки. Здравствуйте. Что проблем? Вот такая. Ой, чехол просто такой, да? Да. Надо делать диагностику. Если проблема только в аккумуляторе, то меняем. Если проблема дальше, то только аккумулятор спит, чтобы Мгм. щелкнул. Ну, да. Давно так? Ну, с месяца, наверное. Сейчас вообще не включается тоже. Понял. Батарейка сдулась. Это не Она мощь. причем еще и отклеивается. Лучше обратно поместить. Ну, ладно, хоть Не закрывай. Так, часто примем. Так. Фамилия, имя, отчество скажите. Тюрин Кирилл Алексеевич. Номер телефона заканчивается 3018. 8 950 175 3018. Да. Чё, значит, вас двое. Тюрин Кирилл Алексеевич. Да. Давайте тогда ваш номер телефона. 952 Угу. 400 Угу. 68 Угу. 51. 3018, да, вы сказали? Да. А, это у девушки у меня номер. Все Это понятно. я был. Так, это у нас. Там что, Samsung? Да. Лишь бы дисплей не раздавило. А 51, по-моему, да? Ну, вроде да. 51. 90.
Здравствуйте. Здравствуйте. То есть, если дисплей все-таки выдавило, не меняем АКБ? Нет, просто АКБ снимаете. Просто снять Да, АКБ. чтобы он не взорвался у меня потом. Ну вот, получается, сделаем диагностику. Если проблема только в аккумуляторе, он будет дальше работать и функционировать, то меняем аккумулятор. Посмотри, копия аккумулятора. Я вам звонил, что-то 2300 или 2400 вы сказали, для замены аккумулятора. Какой вопрос? Заблокировать телефон можно? В плане? У мужа 2 телефона, один iPhone украли вчера. 13-го. Заблокировать у тебя. Apple ID, заходите через сайт и там будет Я телефон просто принесла. iCloud, знаете? Можно? Нужен iCloud. Вот под этим iCloud нужно зайти через сайт и поставить его в потерю. Сайт называется А iCloud.com. можно еще второй номер телефона указать? Конечно, да, Для сейчас. комментария, я потому что не в городе буду. Сегодня или завтра сделаю? Завтра. Если Ну, iCloud это у вас приемка. есть данные, да. Ладно, Так, давайте диктуйте. А может посмотрите? сейчас посмотрю. Телефон не мой. Пароля-то у меня точно там не будет. iCloud. От того телефона, да? Да. 8 982 828 42 91. Так, вам автограф здесь. Угу. такая программка, да? 8. iCloud? Да, это что такое? А у тебя Пароль Это учетная телефона запись. друга. То есть я не знаю пароль. Ну, iCloud у тебя есть на телефоне? Пин-код от телефона остановил был. Поставьте подпись. ID вот этот, да? Это ID, да? Все, это вам Apple остается. Позвони вам. У тебя есть? Диагностика что, платно, бесплатно будет? Бесплатно. А какой из них? Вот. Угу, пожалуйста. А какой из них? До свидания. Я тебе 3 отправляла. Ну-ка, отправь фотографию. Вот, ребята, вовремя батарейку надо менять. Вздуло просто. Максим, у тебя их... Так у тебя... Ну, у тебя их там 3 штуки. Будем диагностировать, смотреть. Как там дисплей себя чувствует. Так, что там еще по вопросам? Давай еще раз... Я еще раз отправлю, и ты скажешь, какой правильный. Здравствуйте, здравствуйте. Ну вот, да, когда долго не пользуешься, аккумулятор может себя так повести. Или когда чересчур часто пользуешься. Или когда на зарядку оставляешь. Да, на зарядке. Кажется, я потерял как слон. Лучше? Не останавливайся. Как бы на стол положились. Ну да.
Николай Блиц, как там у вас дождик идет? Да, вроде говорят, пошел. Тикс. О, зарядка, зарядка, зарядка. Сейчас я перебазирую, ребята. Оп. Оп. О, заодно пока на Евгения посмотрите, как он мастерски делает. Телефон на зарядку поставить. Нас на 40 лет победы поливает. А вот у нас нифига не поливает. Что-то тоже так брызнуло и все. Игры какой-то локальный дождик. Так, это дисплей. Здесь подпись. Гарантия на дисплей, как и на аккумулятор, месяц, но без сколов, трещин, царапин на дисплее. Что потерял? Я чувствую, что прежний стал. По цветопередаче? Да. Может быть такое. Потому что покачественнее поставили. Отлично вообще. Сколько примерно аккумулятор? То есть год, да? Я правильно вас понимаю? Примерно Да, год может работать? больше. Может даже больше. Аккумуляторы не умирают при правильной эксплуатации. А что такое правильная эксплуатация? На ночь не оставлять на зарядку. Вообще, лучше всего они себя чувствуют, когда зарядка от 20 до 80%. Мгм. На зарядке с телефоном не пользоваться. Мгм. Условно, утром проснулись, на зарядку поставили, пока там позавтракали, зубы почистили, он у вас зарядился. До 80 сняли. Условно даже музыку нельзя слушать, пока он заряжается. Уж вообще не Ну, музыку Ну, можно. музыку-то да, можно. Значит, беречь буду. Так, Евгений Александрович. Да. Сколько? 6500? Угу. А вы Яндексом пользуетесь? Яндексом? В плане? Ну там типа Яндекс картами, чем-то таким. Нет? И аккаунта на Яндексе нет. Аккаунт есть, но... Нам приятно, если отзыв поставить. Давайте я сфотографирую по ходу пьесы на славу. Угу, все хорошо. Спасибо. Пожалуйста. Приятного пользования.
Ладно, спасибо большое. До свидания. Всего доброго. Матвей, привет, привет, Матвей. Ты Xbox уже продал? Сколько продаем? 25. Это у нас какая? А коробка в руках. Серия S. Обычная цена спецпредложение. Ребята, кому Xbox надо? С двумя джойстиками и подпиской почти на год. 2 джойстика и подписка активированная на год. 25 ценник. Xbox, естественно, оригинальная, не подделки. Но, по-моему, Xbox и не подделывают. О, уже 5 лайков собралось. Блин, наконец-то трансляция начинает набирать. Матвей, спасибо за позитивную мотивацию. Может, два телефона, да. Один здесь, один с собой переберут. Я на тот сумки нет, дома оставил. Его там ударили, телефон забрали, и это мошенники. И теперь вчера начали все закупать в Озоне. Озон карту. Вы знаете, я вот тут на сегодня заходила. Сделали как пропали. Мы сделали как пропали. Вот это телефон, да? По локатору ничего не видно. По локатору ничего не видно. Вот мой телефон. Можно как-нибудь он выглядит. Можно как-нибудь заблокировать его. Хотя мы пропажу сделали, мне говорят, что там сос будет стоять, он ничего не сможет сделать. Ну, вообще, как это работает? А вот смотрите, вчера от Озона все приходит электронные чеки. Я, конечно, вчера мы сделали утром только вот это, 15 числа, это все 13 было произошло. А говорят, еще можно как-то его заблокировать. А Вот локатор режим пропажи, это я не заблокировал. больше не как это, по-другому, это по ID, да? Нет, это так и делается. То есть все То заблокировано. есть, условно, если скрытый аккаунт, его очень сложно снять, но какие-то умельцы это делают. Но если вы переведете через сервис, через сервера Apple в режим пропажи, то Видите, вот отделение учетной записи, и там а вы режим пропажи не поставили через сайт, через это, вот через эти настройки, вот, ожидание. ну, если в пропажу кинули, все равно никак по-другому. Ну все, там заблокирован кредит. Да. А скажите, а почему тогда через Озон приходят все сообщения? Вот это я вам не скажу, почему я Он ведь телефон, он тот телефон свой заблокировал, сделал новое это. Вот даже вот я вот сейчас на почту захожу, да, на почту. Вот почта, да. Ну, приходят чеки сезона покупки, правильно? Да, он оформил рассрочку карту и покупает там товар. Мы, конечно, позвонили вчера, он позвонил в Озон, потому что он чуть ли не на 100 тысяч там товаров покупал, электронный чек, он сразу их оплатил. Но он оплатил 14-го. Я просто вот вчера, когда он потом Максим позвонил, короче, Озон отменил эти покупки, хотя штрих-код уже вчера приходил, что можно получить товар. Он туда позвонил, и там отменили. Ну, это вот все вчера было 15-го. Ну, я 15-го утром, конечно. Ну, все, конечно,
конечно, оплачивал 14-го. Но после этого уже никакие чеки не приходят. Чек пришел вчера, вот чеки, что отмена покупки. На Озону все приходит, разве такое может быть, телефон заблокирован, а на почту приходит сообщение. Ну, так они же на почту приходят. Да. Они же не на телефон приходят. То есть, значит, там стоит СОС, грубо говоря, и он никаких действий не сможет Мгм. сделать. Абсолютно никаких. Никто нам с этим не поможет. Вообще Как понимаете? только он подключится к Wi-Fi, и у него ставят сим-карту, он сразу же выдает его потерю. Все равно он теперь с ним вообще пользоваться не может этим Мгм. телефоном. Можно У него выкинуть. кирпич условно. Всё, можно выкинуть, да, его? Ну, на разбор. Но он успел деньги вывести оттуда. Много? Но главное, знаете, Сбербанком, он даже фамилию и имя, отчество может сказать, но на какие деньги, 300 тысяч, да? А ничего полиция не делает, я вообще, поэтому А он вывел-то именно со Сбера, что ли? он вывел, там вклад был на Сбере, Ага. он вывел, а потом хотел с Ютуба на телефон, сразу обнаружил и сам заблокировал, а Сбер-то нет. Поэтому, и получается, он-то у себя там, у него не телефон, он другой, конечно, купил, но ничего не может он теперь, это вот, и поэтому через этот телефон попытались как-то, ладно, хоть он остался, Мгм. да. Я хоть видела его действия, потом он сразу, я говорю, ну вы, Максим, говорю, ты стормозил, говорю, там главное, представляете, в Озоне пункт доставки был, но он, адрес, Да. Таганрог именно адрес, полиция могли по Могли этому адресу просто проследить. проследить и найти, но они ничего не стали делать, а он уже товар должен получить. Я говорю, Максим, вот я тебе уже адрес дала, куда он должен идти, здесь штрих-код, говорю. Надо просто, там же камеры, Конечно. короче, это. Ладно, мы успокоились, что телефон заблокирован. Ладно, спасибо. Пожалуйста. Вот видите, стукнули и отобрали. Ну, жив здоров хоть? Я бы самое главное здорова. Да. Но он всю ночь не помню, где был. Скорее всего, всю ночь без сознания был. Очнулся только в больнице. До свидания. Зачем это так много? Так, переложим. Шесть. Эй, дай 50 рублей, нет? 50. 50. Да, конечно, история так себе. Выйду, посмотрю, что там на улице у нас. Ну, что-то как-то громыхает, вот туча ведь ходит. Где-то там ходит, но никак не доходит. Ну, хотя бы свежо, не так жарко стало. Ветерок хоть потягивает. Что у нас тут? Салат, видать?
Ну, собственно, вот. Вот где-то она там ходит. Тут ничего нет. Наш флаг развивается. Постоим. Постоим здесь. Громыхает, громыхает. Но никак что-то не разродится. Походу в центре не будет дождя. Как это работает? Что? Миник сколько стояли, миники не продавались? Вчера забрали, сегодня звонит, хочу миник, давай, я говорю, все. Это работает, знаешь как? С задержкой. Я же тебе говорил, что все желания реализуются с задержкой. Че тут, что это? Ты тестишь что-то или просто смотришь? Да-да, звук просто бывает. А вот же в чем дело. Может, песни по заказу ставить? Иисус Христос, привет тебе!
Как дела, как настроение? Как, кстати, обращали через эти, я видосы добавил? Тишина. Нам человек 5 в комментариях писало. Всем ответил. В ВК пишите. Что у нас в ВК? ВК, где у нас ВК? Нет, личное сообщение. Модуль же бы сменить есть в наличии. Модуль бы сменить. Модуль, я так понимаю. Так, подсказать адрес. Сейчас подскажем. По Poco F5 я человек сориентировал. Он в итоге крышку заказал сам. Крышку адрес ваш подскажите. Да, здравствуйте. По поводу телефона, как и вчера говорил, там с 3-4 зарядок я его заряжал. Все отлично заряжается. До 100% я его зарядил и ставил на зарядку после 50%. Ну, то есть никаких там нюансов не было. Единственное, там в комплекте лежал кабель, копия. Сейчас я закинул был оригинал туда. Алло. Алло. Так, Poco F5 Pro. Четыре неотвеченных сообщений висит у нас.
На 128 про трубку спрашивают. Кто? Вчера вот, ой, сегодня, вчера писали, да. Ты ответил 12 Pro на 256, а 11 Pro. Какое состояние? 12 обычный, потом 64, а на 128. Ярослав какой-то спрашивал. 128 нет. Есть ли новости по телефону, который нам привезли Кто пишет? архив? Ну, это Когда будут? неизвестно. Написал, как будут новости, сообщим. Июня писали: добрый день, на iPhone 11 нужно заменить аккумулятор и разъем для зарядки. Сколько по стоимости выйдет и за какое время примерно отремонтировать сможете? Ты написал: добрый день, вы нам сегодня звонили, вам дали ответ? Она пишет: нет, не звонила. Потому что ты меня спрашиваешь, зачем? Как такого хрень какой-то. Что там, ждем 2500, и батарейка, либо 3, либо 5. Ну, либо 2. В Apple 18 посмотрите. Да, да. Здравствуйте. Здравствуйте. Я вам такой вопрос. Вы помните, как мы приносили его сегодня? Нет. Не продавали? Нет. Вот секрет вот такого телефона. Техно. Но это не Техно, это iPhone. Нет, мы ничего не выкупали, никто ничего не приносил. Вас украли, что ли? Я телефон работает. У меня сегодня выкупов никаких не было. А где украли? Там наверху. Камеры там не было, нигде никаких. Нет, я говорю, камеры, где у вас украли, там нету рядом нигде камеры не стоит? Я спрашивал, где вы? А чехол какой был? Ну так, на всякий случай.
Силиконовый? Целиком. Имейте в виду. Хорошо, будем иметь в виду. А помните точную модель? Redmi, вот, Техно. Какой техно-то? Смартфон. У них там очень много просто разновидностей. Нет, если что, есть. Я в документе полностью 50 тысяч брал. Ладно, хорошо, С Apple. будем иметь в виду. Что-то день какой-то странный, да? Вообще прекрасный, да? Уже второй человек подходит, что у него телефон украли. Я там лист положил, распечатай, пожалуйста, занятие. И там готово. День добрый, Юлия. Разъем зарядки, где он? А? Я ищу разъем зарядки. И написано тут про разъем. Или я не могу увидеть. Как этот пункт назывался, не помнишь? Что? Про разъем зарядки. Что поразумел? Ремонт разъема зарядки. В, в айфоне, как это называется? Нижнего шлейфа. О. Так. Три с половиной. Семен, можешь не ходить сейчас. Да, сейчас там Там надо нет будет. никого. Завтра понедельник будет, вот завтра будем. Загорцевшую хочу.
Да. Уйдете телефон. Вот. Что все еще 4 сообщения висит? Я же все написал. Сколько людей на трансляции? Угу. Сколько людей на трансляции? 4. Так, друзья, все, кто сейчас на трансляции, убедительная просьба, мы сейчас запускаемся в ВКшке, протестируем там трансляцию. Переходите в ВК, поддержите нас там, будем признательны. Давайте через буквально 2 минуты появимся в ВК. Вот отключай.